проснулись весной. Высокое небо сияло синевой. Необъятная земля пристала свежей зеленью. Исчез лед на Байкале. По берегам его, словно огонь, заполыхал розовый багульник. Разливался вокруг терпкий запах цветущей черемухи. Под жгучими лучами солнца тянулся ввысь деревьев сон. Это было время, когда расцветало все. Это была пора беспредельной власти любви. Пора, когда нарождались в гнездах и логовах птицы и зверя. Расцветали самые красивые цветы на нашей родной земле.
звенящие голоса. Задрав голову кверху, увидел в зеркально ясном голубом небе серебристую лебединскую лебедь. Они летели вниз, опускаясь недалеко от охотника. Спрятавшись за деревьями, хлыдой наблюдал за птицей. Сын отца, имеющего имя, я
дитя народа, имеющего славу, стань моей женой, сохрани наш очаг, чтоб не погас наш огонь, народи мне удалых сыновей, буду поить тебя родниковой водой, угощать спелыми ягодами и плодами, омывать в чистой байкальской воде. Красавица на парне видит, это мужественный молодой мужчина в расцвете сил. Застучало сильнее взволнованное ее сердце. В душе стало расти, как цветок, теплое чувство. Вышла она на берег, подала руку Флоридоре и пошла с ним.
осенью, когда над их жилищем целый день тянулись к югу караваны перелетных птиц, обратилась к Харидоре его жена. Муж мой, дорогой, я родила тебе 11 детей. Прошу тебя, достань мою девичью одежду. Полюбуйся на нее, покрасуйся в ней. Послушался ее.